10 червня у селищі Літіжвиживицького району пройшла фінальна частина турніру з футболу дитячої ліги. Участь у турнірі взяли команди із чотирьох міст Білої церкви, Фастова, Єготина та Вижгороду. Відкриття даного заходу відбулося урочисто. Шановні учасники змагань, шановні гості і глядачі. В першу чергу хотів би подякувати глядачам, які сьогодні прийшли поболівати за дітей. В першу чергу за вишгородську команду, я так розумію. Хотів би подякувати директору загальноосвітньої школи Людіжа Гайденко Олексію Федоровичу за те, що він пішов на зустріч і залучили ми дітей. Дякую вам усіх друзі. Сьогодні ми організовуємо фінальну частину чемпіонату Київської області серед дитячих команд 98 99 років народження. Захід наш проходить під егідою партії регіонів за підтримки партії регіонів. Ми за це щиро дякуємо Вижгородському осередку, на чолі з Сивенко В'ячеславом Володимировичем, голові адміністрації Приходько Олександру Олексійовичу. Сьогодні на нашому заході присутні люди, завдяки яким ми в першу чергу я особисто дякую їм за те, що вони сприяють розвитку і популяризації нашої дитячо-юнацької футбольної ліги. І ми не перший раз цих людей запрошуємо, але сьогодні є людина, яка вперше на нашому святі. Я думаю, що ви знаєте цю людину по виступам на телебаченні. Головний редактор журнам, журнала футбол Артем Франков. Дорогі пацани. Ну, іграйте в футбол. це таке класне діло. В принципі, в нашій. работе, но ну я говорю, что хоть я журналист, сам не игрок, но говорю, в нашем деле много нехорошего. Но хорошего там гораздо больше, поэтому нужно не бояться ничего, а просто гонять мяч и получать от этого большое удовольствие. Даже не думая о профессиональной карьере, но обязательно имея это в виду. Поэтому поздравляю вас с этим праздником футбола. Произношу большое спасибо всем людям, которые к этому празднику причастны. И, ну, в первую, очередь, в первую очередь энтузиастам, организаторам, которые делают это, ну, наверное, во имя большой любви к футболу и к детям. Настоящей любви, правильной любви к детям, какой она должна быть. Спасибо вам и удачи, удачи победителей, поздравим одних. На сегодняшнем формате нашего открытия сегодня запланирована одна приятная, скажем так, церемония. И для того, чтобы мы ее озвучили, я представляю слово президенту Всеукраинской общественной организации «Патриоты футбола Украины» Кулаковской Виктории Валерьевне. Всем добрый день, ребята. Хочу вас поздравить с началом открытия турнира, пожелать вам быть самыми сильными, самыми быстрыми, чтобы каждый держал свою победу. И мы верим в то, что вскоре вы станете лучшими футболистами Украины. Сегодня имеем честь поздравить и наградить лучшего журналиста Украины, патриота футбола, настоящего которого назвали болельщики, это Артема Франкова. Благодаря Артему Франкову футбол украинский имеет позитивное будущее. Он развивается, потому что журнал футбол. Он освещает объективно все футбольные события и старается дать иногда даже позитивные рекомендации и покритиковать. Но вот в частности, чем больше будет детских состязаний, чем больше наши власти, как футбольные, так и государственные, будут уделять этому внимания тем лучше будет у нас в стране. Поэтому я прошу вас поддержать аплодисментами лучшего журналиста футбольного Украины и в награждение звездой Патриот футбола Украины. И хочу предоставить с удовольствием слово лучшему футболисту, который присутствует здесь. Я уверен в этом. Виктор Леоненко. Здравствуйте. Ну, хочу вас всех поздравить. И у меня одно пожелание. Уже много слов сказали ваш адрес. Я хочу, чтобы вы не били из-под Боритесь и пусть сильнейший победит. Все. Удачи вам. Буквально пару слов я могу сказать. В этом году мы где-то отмечаем 40-летие нашего учебного заведения. За это время наши выпускники были и чемпионами Европы по футболу, и чемпионами нашей страны, и чемпионами Советского Союза, обладателей Кубка Кубков. Наши воспитанники играют практически во всех командах премьер-лиги, первой лиги и второй лиги. На сегодняшний день тот же наш воспитанник Гармаш играет э, в Киевском Динамо. Играл СКОБА, э, Мелько, Допилка, много перечислять. Сейчас выпуск, был выпуск 5 человек в дубле Киевского Динамо. Сейчас уже есть. Мы пополняем ряды команд практически всех нашего украинского футбола. И шахтера Донецка у нас есть представители. Поэтому я приглашаю, у нас 25 августа, традиционно каждый год, у нас есть просмотр, набор, добор в любые команды. Пробуйте себя найти в большом футболе. В церемонии открытия финальной части чемпионата Киевской области среди детячих команд 98-99-го года, уважаю и Футболісти вели запекло боротьбу, адже кожному хотілося, щоб його команда отримала призове місце та черговий кубок перемоги. Та все ж таки переможця визначило в пенальті. Ним стала команда із міста Біла Церква. Валерій Золотухін та радник голови райдержадміністрації Микола Пугач вручали кубки, медалі та подарунки юним футболістам. Кращих було відзначено окремими призами.

Я просто приветствую это и все. Я уже второй раз здесь. Так что у меня уже здесь все знакомо. Есть, конечно, школа Динамо, но я думаю, что вот вылазят как раз из глубины. Это, мне кажется, даже и не новость. Это, ну я откуда? 9 месяцев зима, а я как-то вылез. Человек просто должен хотеть. Конечно, желание. Желание, тем более, в таком возрасте я спал с мячом. Вы впервые на таком заходе самой киевской детячей лиги? Совершенно верно, первый раз. Дело в том, что мы с моим другом Золотухиным познакомились совсем недавно. Нас, кстати, познакомил заслуженный тренер России и Украины Вячеслав Викторович Грозный. После чего мы встретились, поговорили, очень быстро нашли общий язык. Потому что, я говорю, у меня отношение к людям, которые занимаются такими вещами, как детский футбол, в частности детская лига Киевской области, как подвижникам. То есть не тем подвижникам идиотическим, которые там лезут в пустыню, там где-то в пещере сидят, или на столб залезают, там и поклоны кладут, или в молитвах лоб об стену разбивают, вот, а именно те люди, которые делают конкретные дела людей. Не прячутся от этих людей, а идут в люди, помогают им. И, на это не только свои деньги, которых иногда может не хватать, а прежде всего свои силы, свою душу и свое сердце. Будете ли вы афишировать детскую лигу в своем журнале? К сожалению, к сожалению, у меня часто руки не доходят до этого дела, да и журнал не резиновый, и плюс я, как представитель коммерческого издания, должен все-таки соответствовать вкусам читателей. Тут тоже, понимаете, массовый футбол – это штука не очень популярная для читателей. Я все-таки сторонник того, чтобы находить место для освещения детского футбола в рамках больших футбольных изданий. Ну и, конечно, очень, очень велика здесь роль изданий, я бы сказал, так региональных, то есть районных, областных и так далее. Это именно местная тематика. В свое время мы начинали такой проект, как «Футбол по городам». У нас выходили «Футбол Харьков», «Футбол Донецк», «Футбол Днепропетровск». И вот там мы гораздо активнее описывали местный футбол, аматорский футбол, детский. Ну, в общем, все, все остальные футболы. Мини-футбол, потому что у нас есть большой футбол, и есть куча различных футболов, из тех, что я говорю, которых участвовать интереснее, чем о них читать. Поэтому нужно всем вместе за это дело браться. Просто, вы же поймите, что любое издание упирается в деньги. Кому это интересно? Если будет понимание со стороны либо спонсоров Лиги, либо спонсоров какого-то клуба, чтобы такое издание было, то, конечно, его нужно делать. Конечно, лучше всего доносить до людей. Ну, сейчас вообще-то есть электронные СМИ. Я, э, исходя из чисто футбольно-патриотического долга, разумеется, постараюсь всячески помогать своим добрым друзьям, которые занимаются организацией таких замечательных вещей, как детская Лига, как детский футбол вообще, и содействовать им, в том числе, рекламой. Потому что я прекрасно понимаю, что на рекламу спонсоры все-таки получше ведут, а без спонсоров мы сейчас ничего не делаем. Что я бы хотел лично пощупать и увидеть участие Федерации футбола во всем этом? Потому что в принципе она обязательно должна помогать подобным начинаниям, тем более когда здесь задействовано столько людей, столько детей. Вот об этом я обязательно Григорию Михайловичу постараюсь при случае рассказать, а также людям, которые непосредственно руководят у нас детским футболом федерации. А лишь, как зацикавить эту самую федерацию футболу, добрым как словом, як до Добрым словом и хорошим делом. Но в конце концов они тоже люди, если им в их дверь достаточно громко постучать, то они никуда не денутся и откликнутся. Просто иногда скажем так, после первого-второго контакта пропадает всякое желание пробивать чего-то дальше. Да, к сожалению, так. Ну, искать выходы нужно. Ну, главное не отчаиваться. Ну, в идеале, конечно, государство должно принимать в этом самое активное участие. Другой вопрос, что заставить наше государство не очень можно, оно все-таки... Штука специфическая, много у него проектов, ну и не самое богатое государство, тут в чем-то понять можно. Но желательно всегда, когда руководство Села, района, области, страны это футбольные болельщики, которые прекрасно понимают эти приоритеты и э, помогают, как минимум помогают людям или не мешают людям заниматься детьми. Местная власть, она ведь не обязательно деньгами должна участвовать. Она может цикнуть, прикрикнуть, сделать правильное лицо в том плане, что вот если ты там поучаствуешь, мы на тебя будем смотреть хорошо, мы, на, ты, мы тебе будем радоваться, ты у нас будешь желанный гость в нашей администрации и так далее. Ну, как это делается везде. Ну, все мы прекрасно знаем нашу систему, здесь не обязательно деньги должны быть, здесь хорошие отношения тоже многое означает. И вот если у власти появляется добрая воля, она же руководящая воля, то на самом деле Удивительно, но горы сворачиваются. Завершение Артем Франков поважав. Чтобы в этом мероприятии участвовали не сотни, а тысячи. Чтобы каждый самый маленький поселочек, каждая хатынка в Киевской области была заинтересована в том, чтобы этот турнир существовал. И везде родители обсуждали, как их дети участвуют в этом турнире, как они играют в футбол. И может, может что из этих тысяч выйдут единицы класснейших профессиональных футболистов. Вот это вам вот этого не хотелось бы. Но главное, чтобы детки были здоровы, веселы, счастливы.